Слушаю. Алло, Андрей, добрый день. Добрый. Меня Сергей зовут. Приятно с вами познакомиться. Я вот почему позвонил. Касательно вашей регистрации по проекту «Газпром». Было такое? Да, Инвестициями, значит, интересовались. было Да? такое. Всё, замечательно. Очень хорошо. А подскажите, вы регистрацию проходили по рекламе или же кто-то с друзей рекомендовал? Вроде бы по рекламе. Мгм. Хорошо, а подскажите еще такой момент. У вас когда-то опыт в данной сфере был? То есть какой опыт у вас в инвестировании? Я хочу сказать им, что я буквально вчера, я уже что хотел, то сделал. Я уже купил акции «Газпрома» Мгм. Мгм, мгм. На какой платформе? на Тинькове. На Тинькове, да? Да. А какой у вас инвестпортфель? В смысле инвестпортфель. Я взял просто определенное количество акций и все. То, что Ну, хотел. это и есть инвестпортфель. Но, Совокупность акций, ну, которые со временем вам предоставят выплату ну, с дивидендов. я понимаю, я все это прекрасно понимаю. Вас интересует количество, что Мгм. ли? Нет, меня интересует, с какого промежутка времени вы желаете получить эти дивиденды. Полгода, год. Вы же не думаете, что так быстро будет? Ну, Это время все. я прекрасно А здесь понимаю. же, Я прекрасно вот, а здесь же понимаю. конкретная купля-продажа. Да То я есть вы купили понимаю, не хочу, подешевле, я продали не подороже. хочу в спекуляциях участвовать, понимаете? Не хочу. Так кто вам сказал, что это спекуляция? Я вам больше хочу сказать. Я не хочу работать с международным брокером. Это вас устраивает? Угу. Так зачем регистрацию проходили? Искал для себя, Почта. искал для себя, где купить. Там же не было написано, что международный брокер. Угу. Ну, Ну и что угу. это меняет? Делайте рекламу тогда нормальную. А то херню, это Хорошо, пишите так, Андрей, а всякую. скажите, а что это меняет? Что меняет? Ну, то, что это меняет, что мы международный брокер. Акции «Газпрома», они едины во всем мире. Ну правильно. Так мне-то проще здесь в России купить. Если я не собираюсь торговать, а просто купить, мне достаточно Тинькова, правильно? Правильно. Но Вот. я же вам еще раз говорю, это будет все занимать время. Ну ваше-то какое дело? Да вы регистрацию оставили, вот поэтому у меня какое Ну дело. все, забудьте про нее, значит. Поставь там галочку, Хорошо, а что вы забудьте о не надо. Тинькове. Все. Какую галочку? Андрей, вы Галочку у себя звонили ко там, мне, напротив какую телефончика галочку? галочку поставьте, не нуждается в Там наших нет услугах. никакой галочки. А вы Там поставьте, нет это никакой ручкой галочки, поставьте. Андрей. Это ручкой Ну вы поставьте, же не возьмите. знаете, что на самом деле, ну еще и говорите. Ну, Андрей, ну что случилось? Кто вам уже настроение успел испортить? Да мне никто не испортил, просто вы достали меня уже. Кто? Я? Я говорю, вы, Газпром, якобы, инвест который, якобы, Почему якобы? потому что якобы. Ну пусть будет Это тыкобы. вы в своей голове так решили? Ну да, конечно. Ну хорошо, ну вы сомните еще, что вы, не знаю, там, сверхчеловек, там, не знаю, марсианин, если поверите в это. И что? Это мое личное дело. Ну что вы, Ну вам-то ну что что вы надо от меня думаете, в сейчас? что и Ну верите? вам что, поговорить не о чем? Ну позвоните кому-нибудь другому, поговорите с ним. Я же вам сказал, что я с вами работать не хочу. Все. То, Ну что смотрите, я оставлял уважаемый Андрей регистрацию, Германович, послушайте меня! да, да я То, что я слушаю вас, оставлял что вы орете. регистрацию, это уже И пройденный что этап. дальше? Все, Ну забудьте и про что меня. дальше? Галочку Что дальше? поставьте себе. Можете на лбу себе поставить Какую галочку. галочку? Могу вам на лбу Не поставить. надо мне на лбу ставить. Ну, понятно, там уже другое слово написано. Это у тебя другое слово, блядь, написано. Какое? Так ты в зеркало посмотри. Ну Или смотри, там ничего телефоном. нету. Ничего нету. Ну смотри, там Ты еще и ничего слепой нету. к тому же. Ладно, все, давай. Возможно. Так а галочку где ставить, Андрей? Тинькофф партнер. Акция «Газпрома». Сколько акция «Газпрома» стоит, Андрей? 340 рублей. Мгм. Вы его где-то в году так в 2018 брали, да? Нет, я ее вчера купил. Мгм. Не знаю, кого там ее купили, но акция «Газпром» стоит 600 рублей. Сколько? 8 евро. Сколько? 8 евро. 8 евро. Ну ты долбоеб, пиздец. Я охуею с тебя. Да. Да уж, Андрей, не знаю, кого там акцию «Газпрома» по 300 рублей купили. Ну, желаю вам всего только наилучшего. Давай, не Хорошего кашляй. дня. Давай, не кашляй.